Глава Чечни Рамзан Кадыров прокомментировал ситуацию в Афганистане и заявил, что последние события в Афганистане – очередная американская афера. По его словам, Америка придумала какую-то уловку для мусульман, ведь власти вовсю твердили, что никогда не выйдут из Афганистана, а теперь бросили всех и сбежали. Представьте, десятилетиями там погибают люди, там уже больше 2 миллионов было погибших мирных жителей, еще лет 5 назад. Сейчас сколько погибло там? Бедных людей мучают. Американский проект Бен Ладен, американский проект и талибы тоже, заявил Кадыров. Напомним, что несколько недель назад на фоне вывода из страны американских войск ситуация в республике резко обострилась. Талибы начали наступление на крупные города. В воскресенье стало известно, что мятежники контролируют все погранпереходы. Позже в тот же день боевики заявили, что вошли в президентский дворец. Президент Афганистана Ашраф Гани бежал. Его местонахождение неизвестно. В ночь на понедельник официальный представитель политофиса Талибана Мухаммед Наим сказал, что длившаяся 20 лет война окончена и в ближайшее время прояснится новая форма правления. Рамзан Кадыров также отметил, что союзникам России, граничащим с Афганистаном, необходимо укреплять границы и готовиться к худшему. Для нас это не проблема. Будет приказ, остановим любого, кто угрожает нашему государству, суверенитету, народу. Граничащим с территорией Афганистана странам опасно сейчас, указал глава Чеченской республики. Подобные заявления основываются на том, что кризис начал сказываться на соседях. В Таджикистан и Узбекистан бегут как террористы, так и деморализованные военные правительственных сил. Растет наркотрафик. По данным ООН, уже не менее 18 миллионов жителей Афганистана столкнулись с острым гуманитарным кризисом. Это больше половины населения страны. Более того, лидеры талибов предложили террористической организации Аль-Каида использовать территорию Афганистана в качестве безопасного убежища и превратить страну в колыбель джихада. По словам Кадырова, лидер запрещенной во многих странах террористической группировки Аль-Каида Усама бен Ладен был придуман против Советского Союза. Так что наши братья, узбеки, таджики, киргизы, туркмены, все должны быть начеку, сказал он. Более 60 стран и Евросоюз выступили с совместным заявлением после захвата власти в Афганистане талибаном. Они призвали оставить открытым выезд из страны всем желающим и выразили готовность помогать гражданам Афганистана. С обращением, в частности, выступили США, Канада, Великобритания, Германия, Австралия, Польша, Южная Корея и другие.